По сегодняшнему дню ситуация, как вы знаете, в городе ну, сравнительно спокойная. Поступают звонки от бдительных граждан по поводу там, одного, второго случая и так далее. Опять поднялась проблема отравленной воды. Я опять подтверждаю, что технически это невозможно осуществить. Вода нормальная, поэтому пусть люди без опаски пользуются водопроводной водой. Что касается предполагаемого наступления вокруг города остаются военные, поэтому не исключено нападение. Ну, рассчитываем, скажем, что все-таки у них хватит благоразумия этого не делать, поскольку к нам еще прибыли первое подразделение. Из обещанных, вот того, что обещали крымчане, приехали первое подразделение, уже к нам просочилось. Они едут по частям и уже наши, вот плюс еще группа людей, вы могли бы их там видеть, из соседней Луганской области прибыли. Поэтому мы не одиноки в этом вопросе. Нас поддерживают с нами все. Люди, которые вот приходят, даже женщины, дежурят в ночное время на блокпостах. Это говорит о том, что чем больше будет э, киевская власть проводить подобную политику, тем больше сопротивления они от нас получат. Ребята из Севастополя прорывались в боем? Сюда. Э, в... В... Ну, были у них какое-то время прерывали... прерывалась связь. Они, э, скажем, ну, в целом приехали все живы и здоровы, без потерь пробились сюда, прибыли. У нас еще есть один погибший, он умер от травматологии, значит, мы устанавливаем сегодня с его слов, когда он поступал, он сказал, что он Игорь, то ли Горин, то ли Ворин, мы сегодня знаем, что он тоже женат, и у него есть ребенок, не житель города Славянска. Вот сегодня надо будет тоже, я хотел бы к вам обратиться. Кто с ним общался в последние э, минуты, там, травматологии, потому что вот сейчас овдовы... Э... Сергея, мы знаем, что э, священник, э, отец Федосея из Киево-Печорской Киево лавры, вот он говорил о том, он полагал, что это о Сергее речь идет, оказывается, это вот об, об Игоре, что кто-то там уже сказал о том, что вот при каких условиях и что он еще был жив, с кем-то он из женщин общался. Поэтому я просил бы, та женщина, которая с ним общалась, если она здесь, а не в Киево-Печорской лавре, значит, чтобы она сказала, мы могли установить точные данные и захороните героя. А по, Андреевке, по, по Андреевке мы, скажем, были не до конца. Сегодня единственный там погибший, который был. Снайперы не подпускали к нему, поехали к нему, а там под обстрелом, вы знаете, на Карачуне. Не удалось вчера забрать. Что касается все остальные, раненые, пока все живы, слава богу, и пусть остаются живы. Большая часть их поступила в Краматорске, поскольку тогда переезд был закрыт, наши две скорой помощи подъехали, но переезд был закрыт, и стоял там тепловоз, трудно было с доставкой, только раненых сюда привезли. Вот так пока все живы-здоровы, дай Бог, чтобы все выздоравливали. Завтра и сегодня постараемся всех наших раненых проведать, оказать посильную помощь. Анатолий Петрович, по, жизне, по жизнеобеспечению города, транспорт. Единственное, скажем, да, хотелось бы уже люди. Завтра рабочий день. Люди спрашивают, будет ли ходить транспорт. Я не я буду принимать это решение, скажем, не знаю. Посмотрим, как у нас будет, пройдут события этой ночи, какие будут приняты решения там наверху. Но сегодня в целях безопасности нам бы лучше, чтобы эти баррикады остались. Было бы правильнее, пока их не разбирать, которые мы, мы соорудили 2 числа. Поэтому не готов сказать сегодня, каким образом там это поступят. Может, завтра какие-то дороги, троллейбусные маршруты и разблокируют для того, чтобы там прошло. Но я думаю, пока стоит С хлебом вопросы порешали. Сегодня подходы есть, вода есть, электроэнергия есть. А вот с транспортом, ну, я, не я, не на моем уровне это принимается. Я знаю, что люди задают вопросы такие, поэтому, ну, определимся. Ну, думаю, наверное, все-таки пока в целях безопасности, наверное, еще день побудем без транспорта.